Леонидович, творческий процесс не может быть, как известно, полностью формализирован с точки зрения да. логики открытий. Вот под углом вашего творчества. Какую роль играют другие моменты? Как выглядит этот процесс? В смысле автоматизации? Я имею в виду элемент интуитивный, а -а -а. неформальный, так сказать. По-моему, идеи самолета прежде всего чем зарождается в результате нестерпимого желания создать хороший самолет определенного назначения. Вот наш знаменитый ученый Амосов, он говорит, что человеком движут эмоции. по это правильно. В основе всякого действия лежит эмоции. Потом вступает в свои права И разум, он может подсказать, что это надо делать или не надо делать. Но начало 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 это эмоции конечно если бы человек не имел желания сделать хороший самолет никакой разум ему бы не помог у него просто не было бы этой идеи все это все начинается значит техника не исключает эмоции ни в коем случае напротив я считаю что самые экспансивные самые ярые люди самые непримиримые борцы это конечно техники но где вы найдете художников скульпторов есть правда такие очень, конечно, эмоциональный, который борется за свои идеи, за свои искусство, за свои манеры видения. Есть, я таких знаю. Но в основном, пожалуй, все-таки техники, конечно, более эмоциональны. Мне помнится, смешной был спор когда-то о физиках и лириках. Он, не знаю, как к нему относились лирики, но у нас техников он вызывал только улыбку нам казался это совершенно неправомерным. Если согласиться с этой концепцией, что в основе всякой, в начале начала, в основе всякой идеи лежит эмоции, это же лирика, если хотите. Без совершенствования мастерства, без того, чтобы беспрерывно учиться, конечно, нельзя создать ничего хорошего. И тем более в нашем мире, который так быстро меняется, где техника сегодняшнего дня уже заметно превосходит вчерашнего и совсем не похоже на позавчерашнюю. Надо беспрерывно учиться. Поэтому в какой-то мере это является и совершенствованием конструктора, как конструктора. Это просто веление времени. Мы никого не даю. Ни я, ни мои ближайшие помощники, Балабуев, Федороша. Мы напротив прислушиваемся к мнению каждого конструктора. Когда создается новая машина, появляется бесконечное количество эскизов, рисунков, пробных расчетов. Мы сообщаем, изучаем, принимаем какие-то решения, постепенно выкристаллизовывается, мне кажется, правильное решение. Значит, идеальное сочетание, так сказать, двух проблем. руководители коллектив и личности коллектив. Да, конечно. Конечно. В этом вы находите самое главное характеристическое для своего бюро. Да, да, конечно. Я не понимаю таких конструкторов, такие были, пожалуй, в прошлом, теперь уж такого не найдешь, который топнут ногой и говорит, я так хочу и так делать. Ну, у него 9 шансов на 10 понаделать ошибок, если он считает себя таким непогрешимым, как римский папа. Мне иногда задают интересный вопрос о вдохновении. Существует ли вдохновение в технике? Конечно. В технике оно существует так же, как и в искусстве, и в спорте, и в других областях жизни, и в науке. И без вдохновения, вероятно, ничего хорошего создать нельзя. Потому что наш замечательный ученый Амосов, он даже так выразился, что всякое дело начинается с эмоций. Каких эмоций? Вдохновение, конечно когда вам нестерпимо захотелось сделать какую-то вещь, какое-то сооружение, может быть, написать картину, построить самолет, написать статью, для этого нужно вдохновение. Просто так ничего не делается. А без вдохновения получается серо, неинтересно, не технично. И хорошего самолета без вдохновения, без вдохновения создать, конечно, нельзя. Наш коллектив часто называют коллективом специалистом по доводке, потому что мы действительно создав что-то новое, совершенствуя и доводим его до окончания, до успешного конца в течение всей жизни самолета, пока он не будет окончательно снят в Сирии и переплавен в качестве метал металлического лома. Пока самолет действует и живет, мы им занимаемся и мы его совершенствуем. Игорь Иванович, Вы старейший летчик, летающий на Ан-2 уже 32 года. Это своеобразный рекорд. Какое мнения мнение о самолете? Может быть, вы хотели в нем что-то изменить еще? Самолет АН-2 это один из лучших самолетов в мире, если не самый лучший mm -hmm. этого класса. За 32 года моей работы я выполнял все, исключительно все работы на этом самолете, которые существуют в авиации. И никогда... Она даже не пыталась подвести. Хм. С ней обращаться надо как она обращается с нами. Дисциплинированного человека, дисциплинированного пилота он никогда не подведет. И страшно не любит хулиганов. Хм. Какой круг ваших интересов? Ну, круг довольно широк. Конечно, я интересуюсь живописью живописью, потому что рисование – это элемент моей профессии. Рисование помогает мне в основной проф профессии. Поэтому я увлекся и живописью, это естественно. Ну, конечно, я занимаюсь спортом. Без спорта современный человек не может жить и существовать. В 83 году будет юбилей своеобразный, 60 лет, как я занимаюсь теннисом. Ну, есть, конечно, и другие интересы, но... Спорт и живопись это, собственно, личные интересы. Олег Константинович, а как ваше отношение вот к природе? Ну, человек есть часть природы. Если мы уничтожим природу, мы уничтожим самих себя. Ну и по, помимо этих, я бы сказал, утилитарных соображений, природа прекрасная вещь. Ну как ее не любить? Без, при без природы я не представляю, как можно жить. Поэтому... Сад это для меня больше, чем просто отдых. Ну и надо сказать, что такая перемена работы из консульского бюро в сад, она помогает размышлять. Иногда очень хорошие мысли приходят именно как раз во время работы в саду. Потому что руки заняты какой-то полезной работы, а голова работает сама собой. И очень много хороших мыслей пришло ко мне именно вот в саду.